Так, так гласят правила дорожного движения. Если нет, пожалуйста, вызывайте милицию. Я тогда, я тогда отправлю на него в суд. Да, что вы хотите? Ваш автомобиль 45-49-ИН. Комер... Да. Номер... Хорошо, я согласен. Автомобиль 86 км на годину. По всем представляю свидетельство. Угу. Дальше, дальше ваши действия. Нет, я вам я принимаю, понял. Чтобы не, не победу, Дальше ваши действия. Хорошо, пишите Стараюсь протокол, отправляйте в суд. В суд. Я, вас, я вас умоляю, зачем меня держать? Что я, я, я вам делаю? Время через снимать материал. Это ваши проблемы, я здесь зачем? Если а? вы порушили, то проблемы и наши. Правильно, я в суде с вами буду разбираться, ребят. отправляю так, так, а ваш, ваш министр. Судьи, а вы я же вам сказал, что вы для меня никто. Никто. Судья для меня авторитет. Вы никто. Вы, вы, вы право правозахисники. Я нарушил, будь ласка, отправляйте в суд, не проблема. Я там буду решать этот вопрос. Мне не надо было искать мозги. Что вы я отправляйте в суд, и я там да, буду не, решать. что нам нужно вы ну не все, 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 что, от меня хотите? Конкретно, что вы от меня хотите? Три я минуты 63 статьи Конституции Украины. Да. Если свечи ты против себя, это против своих близких.

а что же минимально, я хочу максимальный. Я бы скажу, это вы Максимальный. Да, да. Вот напиши на камеру. Максимально. Я хочу максимальный. я хочу знать, что вы находитесь на своем месте.